Що не перемикаєте, триває програма у центрі уваги. Ми працюємо для вас у прямому ефірі. Мене звати Тетяна Кругова. З приходом літа в Україні можуть різко подорожчати безалкогольні напої та м'ясо. Про це заявляють експерти. Натомість зменшення ціни очікується на сезонні овочі та фрукти. Як зміниться вартість продуктової корзини українців, говоримо далі. У нашій студії Олексій Дорошенко, генеральний директор Української асоціації постачальників торгівельних мереж. Добрий день вам. Добрий вечір. А також Андрій Мокряков, аналітик відділу аналізу ринків про консалтінг. Вітаю вас. Здравствуйте. Одразу нагадую всім нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Якщо маєте питання, прошу телефонуйте 223-09-71, Ставте свої питання. Панове, ну що ж, давайте поговоримо, власне, що чекає українці влітку, тому що буквально тиждень залишається до літа. Які продукти подорожчають влітку, а які все таки подешевшують? Розкажіть нам по основних групах. Прошу. Ваши прогнозы так? Ну, если мы возьмем, назовем так, то, что больше всего интересует: то есть овощи, фрукты, мясо, молоко, то тенденция следующая: само молоко подешевело еще в начале апреля. И, соответственно, можно было бы предполагать, что поскольку сырье дешевле для производителей, то, соответственно, молочные продукты, такие, как сметана, сыры, творог, тоже должны подешеветь уже в мае месяце, уже с первых чисел мая. Но уже конец мая, более низких цен мы не видим. Поэтому э, предпосылки для того, чтобы оно дешевело, э, молочные продукты есть, но э, исходя из того, что производители на сегодняшний день хотят все-таки больше зарабатывать, снижение цен не произошло, но оно должно произойти, если не в мае, то в июне точно, потому что, естественно, э, сбор молока больше, соответственно, э, весь этот избыток нужно перерабатывать и продавать его нам. При нашей покупательской способности купить больше по тем же ценам мы не можем. Mm -hmm. Так, добро, мясо, что с ним? будете в летку. Мясо, интересная тенденция с начала года. Фактически мясо не менялось в цене практически, за исключением тех периодов, когда на украинский рынок поступало импортное мясо. Из Европы в основном. Потому что когда их мясо подпадало под санкции Российской Федерации, угу. то, соответственно, они излишний объем продавали на наш рынок, и, соответственно, мясо опускалось в цене. Угу. Это было и по телятине, это было и по курятине, это было и по свинине. Угу. Вот когда фактически перекратились поставки мяса из-за рубежа, то цена на украинское мясо начала расти. И она продолжает расти на сегодняшний день, но правда в основном за счет курятины. Курятина вот каждый месяц дорожает где-то на 3-4 гривны. Так, так. Хотя, опять же, оснований для этого полноценных нет, но поскольку у нас рынок курятины монополизирован так же, как и уже на сегодняшний день большинство рынка сельскохозяйственной продукции, то, соответственно, производитель может ставить ту цену, которая ему... Котору він вважає більш справедливий. Так, Андрію, скажіть так. нам, що буде, наприклад, із яйцями, крупами і цукром? Ну, по яйцям. Э... По яйцам тенденции, скорее всего, будут сезонные, то есть поскольку рынок, рынок, да, рынок тоже монополизированный, да, действительно, производитель будет выставлять ту цену, которая ему нравится, из которой он больше заработает. Mm -hmm. Но э, тут нужно смотреть на то, что яйца – это очень сезонный продукт, и, э, ну, с начала года яйца подорожали в два раза, если смотреть. Вот за последний месяц, э, по-моему, где-то на, на 5% подешевели еще яйца, mm -hmm. э, ну, Опять-таки, я думаю, что до конца года и, в принципе, в течение лета они будут оставаться плюс гривна, минус гривна в том ценовом диапазоне, в котором они есть сейчас. Uh -huh. А до конца года поднимутся в цене, потому что холодно, потому что нужно греть общем-то курей, uh -huh. нужно содержать их в определенных условиях. Ну и традиционно зимой продукты питания у нас дорожают. Я думаю, что с яйцами будет такая же тенденция. Uh -huh. Вот очень интересны цены на крупы. Да. Ну, по крупам э, ситуация такая, что вот по, по гречке. Гречка это вот больной вопрос. Э, дуже. Э, да, это больной вопрос на население. Гречка очень сильно выросла в цене за последний год. Предпосылок для этого, ну, особо таких серьезных предпосылок для этого не было, потому что вся гречка, большинство гречки, которая есть, это гречка украинского производства, завозится крайне мало. Но опять-таки здесь можно говорить, скорее всего, о том, что рынок это тоже, он припадает под влияние главных его операторов, и они устанавливают цены. С другой то стороны, можно сказать да. про то, что это монопольная змова, например. Э, вот как раз вчера появилась новость и пресс-релиз на сайте антимонопольного комитета о том, что они начали расследование о том, что цены действительно выше, чем они должны были бы быть. То есть на данный момент расследование начато, будут привлекаться к, к ну, пока не скажу, что к ответственности, но пока привлекаться к этому расследованию главные операторы рынка, и уже на основании этого будут делаться выводы, будут штрафы, будут какие-то дополнительные начисления, ну, будут, будут разбираться. Так, что стосуется цукру? Какие тенденции? Ну, по сахару будет, я думаю, что будет зависеть ситуация от урожая в первую очередь от урожая сахарной свеклы. Mm -hmm. В принципе, на данный момент, скорее всего, тоже сахар будет цены на сахар тоже будут носить серьезный характер, поскольку таких, поскольку это социальный продукт и он тоже находится под влиянием макроэкономических показателей, не прямым, но вот, опосредственным влиянием. Вот, поэтому можно говорить о том, что цены будут постепенно вот ну, к концу лета, к периоду консервации, стабильно цены на сахар будут падать. То есть, э, на данный момент нет предпосылок к тому, что они поменяются. Единственное, что в этом году падение, скорее всего, будет ниже, чем в э, предыдущем году и чем в докризисных годах. Вот, к концу года, опять-таки, традиционно, в зависимости от урожая, от товарных запасов на складах и от спроса на сахар у населения, цены будут меняться. Так, добрый по есть у нас звонок студию, слушаем вас, добрый вечер. Добрый вечер. Так. Вот учитывая то, что говорят гости, я целиком согласен, значит, что весь, можно сказать, рынок, это уже мое мнение, монополизированный. Антимонопольный кабинет, как я воспринимаю его, он носит чисто декоративный характер. То есть он про власть. Значит, крестьян это монополия фактически выбила. И я вот как пенсионер хожу по всем рынкам в Киеве, я это наблюдаю, что, не дай бог, где-то там продает бабушка петрушку, тут же подходит новый полицейский и моментально эту бабушку прогоняет. Значит, какие вы видите вот стороны людей, виды борьбы с этой монополией, если это вообще реально? Спасибо за ответ. Дякую вам за запитание. По есть какие-то важные влияния на монополистов, как с ними можно бороться? Конечно же, есть, это уже неоднократно было. Я напомню, что год назад, в конце апреля, был наложен штраф за картельный сговор на ритейлеров в размере 207 миллионов гривен. И наша ассоциация в этом очень активно участвовала. Тогда mm -hmm. это удалось сделать. Хотя предполагалось сначала, что штраф будет аж в 20 миллиардов. Это был бы вообще самый большой штраф в истории Украины. Mm -hmm. Договорились, что 207 миллионов это реальный штраф, который может наложить. Но на сегодняшний день у нас ситуация изменилась. Ситуация в Украине вот на рынке продовольствия она меняется настолько быстро, что никто не успевает реагировать. Раньше был картельный сговор ритейлеров. На сегодняшний день мы иногда имеем либо сгору производителей, либо сгору уже оптовиков. То есть, если мы говорим, например, про гречневую крупу, то здесь на сегодняшний день есть проблемы со стороны аграриев крупнейших, которые вырастили на больший урожай, и, соответственно, с еще рядом операторов оптовиков не допустили на рынок остальные компании. Вот я сегодня разговаривал с одним из крупнейших переработчиков гречневой крупы. Они переработают все крупы. Это известная торговая марка. Они еще год назад сказали о том, что с рынка гречки уходят, потому что их кто-то вытеснили, им невыгодно ее фасовать. Мы разбирали, как можно снизить цену на гречневую крупу, потому что антимонопольный комитет, при том, что уже полгода идет эта дискуссия, и только наконец вот на этой неделе впервые удалось до них достучаться. Но, к сожалению, на прием главе антимонопольного комитета нас записать так и не смогли. Вот даже после всех этих усилий я понимаю, что антимонопольный комитет может провести расследование как за три месяца, как, например, когда мы видели, была заинтересована по Газпрому и наложение штрафа. Это сложнейшее дело. Но за три месяца было была закончена. А может длиться пять лет, как по Но, ретейлерам. То, что, Абсолютно правильно. Угу. Так вот, единственный выход на сегодняшний день по гречке, как мы выяснили, китайская гречка, к сожалению, не подходит для наших, для наших производств. То есть ее нельзя здесь расходовать, исходя из размеров, вкусовых качеств и так далее. А чему, в чем там проблема? Чем она видрезняется? Ну, она я отличается не знаю, по размерам. Как? Она более мелкая. И ага, нет, она отличается нет. по вкусовым качествам. Поэтому украинцы, к сожалению, не полюбили китайскую гречку uh -huh. в 2011 году, когда сюда пришло очень большое количество. То есть мы помним, что в Одессу заходили корабли за кораблями у китайской гречки. Uh -huh. Но с трудом ее тогда распродали. Единственный способ, может быть, он не совсем популярный, потому что я и был инициатором бойкота российской продукции в Украине. Может быть, я скажу не совсем популярные вещи. Но единственный способ на сегодняшний день разрушить картельный сгор на гречку ⁇ это дать возможность завести гречку российского производства. Угу. Потому российского производства она Почему дешевле. Дешевше, потому так? что она дешевле процентов на 30 на 40, угу. и она всегда балансирована на рынок. Каждый раз, когда она поступала на рынок, то есть цена была сбалансирована. Если на сегодняшний день мы видим сговор наших украинских производителей, то в этом случае единственный способ ⁇ это импортировать продукцию. Угу. Скажіть, будь ласка, окрім Росії, більше ніхто не може надати нам, наприклад, э, гречку? Це Крупні... два вибухляє... крупніших производителя в мірі Китай і Соединені Штати. В Соєдинних Штатах вона достатньо дорога. Якщо угу. ми говоримо про Китай, то Китай, як я сказав, по вкусом по розмірам не підходить. <у> <у> була попытка завести з Казахстана. Uh -huh. жаль, казахська крупа теж поряду причин даргавізни експорта таможних пошлин не подошла для нашого uh -huh. Поэтому. Так, пане Олексію, я так розумію, що ви натякаєте все таки на зацікавленість антимонопольного комітету у цій ситуації, яка склалася зокрема довкола гречани. крупи. Ну, я могу все еще анализировать и делать выводы, то, что я делаю на протяжении длительного времени. Соответственно, я понимаю, что заинтересованности расследовать подобные дела у антимонопольного комитета нет. Угу. Так, Андрею, что вы додасте, как можно бороться с монополиями? Ну, антимонопольный комитет, как мы уже заясували, это, мабуть, не найкращий. важель и чинник, да? Ну, как сказать, антимонопольный комитет, это, по сути, единственный орган, у которого есть инструмент для того, чтобы что-то с этим справляться. Но поскольку вот, на сегодняшний день проблема в том, что у комитета, антимонопольного комитета, как сказал Алексей, у него не видно просто интереса в том, чтобы что-то с этим сделать. И mm -hmm. на сегодня вот это расследование началось, когда э, производители оптовики, когда цены просто вышли за рамки э, приличия, и когда, когда люди уже поняли, что ну, с, этим не, с этим нельзя уже ничего не делать, нужно хотя бы дать какой-то знак о том, что антимонопольный комитет заметил проблему. И возможно дальнейшее максимально активное участие и мелких производителей, которых вот вытесняли с рынка. И в принципе и население, и э, активистов, как бы это ни звучало э, смешно. Но максимально должно быть участие в этом. То есть нужно максимально заставлять антимонопольный комитет отчитываться по поводу этого расследования. Нужно, э, ну, я считаю, что это единственный способ. Нужно максимально давить на антимонопольный комитет, если не считать вот, импорт российской крупы. Угу. Я, да. я бы хотел заметить, что проблема не только в том, что она сейчас дорогая. Если сейчас это дело не будет закончено, то мы можем получить такую же тенденцию в следующем году. И я тогда не исключаю, что мы уже получим цену на полке гречки 60-70-80 гривен за килограмм. Нам уже будет мясо дешевле покупать, чем нашу собственную гречку. Yeah. Uh -huh. Ну, в такому разі її просто не будуть купувати, і все, і монополія закінчиться. Ну, тобто, вона буде, але кому ж вона потрібно буде, якщо її на никто не На сегодняшний день населення, в основном перешло на макароны. Все угу. менше ріса, гречки практички вже не покупають, остались макароны. Вот макарони. В то что производители говорят, что що вот три вещи між собою взаимосвязаны, гречка, рис і макарони, угу. то ж то дешевля, і зі це Те купують більше. Так, ясно, панове, ще хочу з вами обговорити про такий продукт, який нещодавно з'явився на ринку, сезони полуниця. Ну всі люблять полуницю, Одразу вона з'являється. Люди купують її. Хотіла поговорити з вами про ціни і якість. От е, ну скажімо так. Розмови і дискусії довкола неякісної не полуниці, тому що от вона рання, значить вона там нітратами і так далі. Це все таки міф, чи це реальність? Чи можна її уже наразі споживати? Я думаю, что это в первую очередь это зависит от поставщика, потому что все поставщики прибегают к разным методам при выращивании клубники. То есть это, это больше технологический момент, то есть некоторые они могут добавлять какие-то питательные элементы, чтобы оно просто быстрее выросло. некоторые добавляют нитраты, чтобы вот все и сразу было. Угу. А, есть разные производители, есть разные фермеры, они по-разному к этому относятся и угадать какую клубнику, купишь сегодня и что она с тобой сделает, непонятно. Но я сегодня попробовал клубнику тоже свежую. Вроде пока Ясно. <laughs> Пан Алексей, что вы скажете с приводу ее вартости? А, ну, Украина на сегодняшний день является крупным производителем ягод. Причем с каждым годом мы начинали а, в ягод выращивать все больше и больше. И клубника всего лишь один из видов. И очень а, широкое направление приобрело то, что экспортировали э, экспортировали этот продукт. Потому что многие хозяйства занимаются тем, что они выращивают специально под какие-то страны. Исходя из этого, качество этой продукции должно быть очень высоким, потому что там проверяют всегда на нитраты, на все остальные вредные вещества, тяжелые металлы. Поэтому... Я думаю, что на сегодняшний день самая ранняя клубника, она так либо иначе, конечно, есть риск купить ее с каким-то содержанием, но если мы говорим уже там про сезон такие даже как июнь, то цена на ягоды и на клубнику в том числе она будет падать, потому что мы с каждым сезоном все больше ее выращиваем, а качество достаточно хорошее и при этом всем Я хочу заметить, что нам в этом деле все-таки помогает все соседние страны и Турция, и Польша, поставляя в Украину в том числе ту же самую свою клубнику, они а сбивают цену на нашу ягоду. Ага, тобто завдяки цьому і наші дешевше, да. так? Так, зрозуміло. панове, у нас сьогодні трошки скорочений ефір. У нас хвилин хвилинок п'ять до кінця програми, і наостанок я хочу все-таки поговорити про те, скільки українці витрачають на їжу. Є дослідження про те, що вони витрачають на свій продуктовий кошик загалом понад 50% взагалі загалі заробітку місячного. Чи це нормальний взагалі показник, коли людина витрачає більше половину своєї заробітної плати, саме на те, щоб просто прохарчуватися, скажімо так, і вижити? И какие показники ну, страны, на которыми мы хотим сравнивать, в частности, Ну, по, по Украине такой показатель, он составляет более, около 50%. То есть, понятно, что вот есть данные Укрстата, но есть определенная погрешность, которая вызвана тем, что, во-первых, не всех они опрашивают по поводу угу. того, кто сколько тратит, во-вторых, не все. То есть, заниженный э показатель, так я понимаю? Э э деле он <laughs> выше. Да, да, угу. да. да. То есть, по официальным данным, это около 40%. Реально, это однозначно более 50%. Если сравнивать с европейскими странами, то абсолютно все страны Западной и часть стран Центральной Европы, буквально вот 21 страна, тут показатель не превышает 20%. Из стран Восточной Европы, вот только есть данные, что в Румынии 40% тратится на еду, в Сербии 38%. Дальше из Евросоюза Литва 33, и остальные это 30 и меньше. Mm -hmm. То есть понятно, что поскольку, скажем так, там живут лучше, естественно, значит, этот показатель он дает какой-то результат, то есть на него стоит обращать внимание. Если они тратят на еду меньше, значит, они могут больше тратить на путешествия, они могут больше тратить на покупки, они бол могут больше тратить на товары класса люкс, они могут больше тратить, они могут больше денег хранить у себя. Так, Алексей, что вы скажете с этого привода? Недавно исследование показало, что 94% людей считают самой своей большой проблемой это цены на продукты питания. Я вам хочу напомнить, что раньше мы говорили про то, что у нас есть э, монополии на рынке химии, металлургии. То есть э, все зарабатывалось в, вот именно на этих э, промышленных рынках. На сегодняшний день. Мы пришли к тому, что мы получаем монополии на рынке продуктов питания, и при этом всем самых дешевых продуктов питания. Mm -hmm. Рентабельность по большинству социальных продуктов питания составляет от 100 до 300%. Если мы говорим, что разрешенная наценка в 15%, по словам комитета ее никто не отменял, то на сегодняшний день каждый раз, когда мы мониторим, яйца были по 24 гривны на полке, а отпускная цена от 7 до 8 гривен. Поэтому э, рентабельность то же самое по гречневой крупе. У 9 до там, 12 гривен была отпускная цена, мы видим на полку, уже по 48 гривен. Поэтому есть два термина. Одни люди живут, другие люди выживают. Вот когда мы понимали, что мы готовы терпеть, мы понимали, что мы готовы терпеть на равных условиях со всеми. А когда э, нам создают монопольные рынки, то есть фактически из нас выкачиваются даже в то, что осталось на самых дешевых продуктах питания, это ненормально. А, корзина. Э, Корзины, наш кошелек фактически уходит на продукты питания и услуги ЖКХ. На все остальное остается уже самый минимум. Это ненормально. Панове, дуже вам дякую за розмову. Цікавою вона була. Дізналися, що подорожче, що подешевше. Ну, тенденції вони не змінюються. Усе у нас тільки дорожче. Дякую вам. щиро. У нашій студії були Олексій Дорошенко, генеральний директор Української асоціації постачальників торгівельних мереж. А також Андрій Мокряков, аналітик відділу аналізу ринків про консалтинг. Дякую вам ще раз. Так далі ми говоримо про річницю загибелі Симона Петлюри одразу після реклами. Тож не перемикайте.